На Урале метель, заметает все дороги. У нас вот такие сугробы вырастают уже. Неохота никуда даже выходить, выезжать. Это еще учитывая тот факт, что снега не так много идет, а наметает много. В интернете новости, что люди застревают прямо на дороге в пурге. Весь Урал, южный, средний Урал, северный Урал. Второй день ветра. Вот слышно даже. Вот такая метель. Жесть просто. А вот с другой стороны нашего дома съемка. Там у нас уже будку собачью заметает вместе с собакой. Сейчас пойду кормить его, раскопаю. Не то чтобы там вплотную, но видно, что к нему подбирается снег. Вот, чтобы выехать, нам сейчас надо тут разгребать. Наверняка еще за воротами побольше куча снега. Сегодня никуда даже не поехали. На улицу неохота выходить. Сидим дома. Сейчас покажу, что творится на улице. Ради контента, ради подписчиков мне придется выйти в пургу. Ну все, я пошел. С второго этажа смотрим, что у нас тут творится. Не знаю, видно вроде бы, какая пурга. Видимость, конечно, еще нормальная, но ветер просто все переметает. Все перемело. Вон, собаку отпустил погулять. Блин, ворота брякают. Холод собачий просто на улице. На улице 29, по-моему, градусов, и вот такая метель еще. Ощущается как минус 40. Еще кто-то не боится ездить по межгороду. Так вот тут заметает у нас собаку. Отпустил его погулять, поесть. Сейчас будем его разгребать. За ночь, за следующую точно его заметет, если не разгрести. В принципе, не так много снега, конечно. Бывало и больше.